Иисус Господь. И Он Господь сейчас в твоей жизни и в моей жизни. Начни молиться, просто возьми, войди в это, ищи это общение. Не ищи вещи, не ищи то, Он даст тебе все это, ищи общение с Ним. Я рад приветствовать каждого из вас. На самом деле Бог, Он здесь среди нас, и Бог на троне. И написано, Он возрастал и укреплялся духом. Аллилуйя. Поклоняюсь я у твоих ног. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Господь. Ты один достоин поклонения на этом месте. Ты один, Господь, достоин поклонения на этом месте. Иисус, Ты наш Господь. Иисус, Ты Бог. И Библия говорит, что всякое колено, оно преклонится перед именем Твоим, Господь. Всякое колено, Господь Бог, как бы она ни наименовалась, всякое колено преклонится перед могуществом имени Твоего, Господи Боже. Тебе одному мы доверяем, Господь. Да, Боже, мы доверяемся Тебе. Мы доверяем Тебе, Господь, и мы доверяемся Тебе, Господи. Наши жизни перед Тобою. Господь Бог, мы принадлежим Тебе. Господь Бог, мы принадлежим Тебе. Господь Бог, Иисус Христос, мы принадлежим Тебе. Мы принадлежим Тебе. Мы себя не принадлежим, но мы принадлежим Тебе, Господь. И мы благодарим Тебя за обновление в нашем разуме, за изменение в нашем мышлении, за перемены, Боже, в нашем разуме. Мы благодарим за перемены, Господь, в нашу жизнь. О, Господи Боже, спасибо Тебе, Господь Бог, спасибо Тебе, Господь Бог, спасибо Тебе. Мы доверяемся Тебе, доверяя Тебе, доверяя Тебе, Господь Бог, мы доверяемся Твоему Слову, мы веряемся, Господь Бог, этому Слову. И мы благодарим Тебя, Господь, потому что Твое Слово, оно утверждено на небесах. Твое Слово, оно не меняется. Оно не терпит, Господь Божий, колебания. Оно, Господь Божий, не терпит перемен, Господь Божий, из-за времени. Твое Слово всегда да и аминь. Твое Слово есть истина. Твое Слово есть жизнь. Твое Слово есть то, в чем мы нуждаемся. Твое Слово есть лекарство для нашего здоровья. Твое Слово, Господь Бог, есть то, в чем мы нуждаемся. Твое Слово есть наша мудрость. О, Господи, спасибо Тебе. Мы благодарим, что в Тебе мы находим все, в чем мы нуждаемся. Ты наше сокровище, Иисус. Ты наше сокровище. Ты та сокровище, который нашедший пошел и продал все. Ради того, только чтобы остаться с этой сокровищем. Господи, спасибо Тебе. Спасибо Тебе. Что даже когда мы говорим, что мы нашли сокровища, на самом деле не мы нашли Тебя, но Ты нашел нас прежде. Ты прежде звал нас. Ты прежде искал нас. И мы блуждали каждый на своем пути. Мы блуждали, Господь, каждый на своем пути. Господи, но Твоя милость, она сильнее нашего блуждания. Твоя милость, она сильнее нашего блуждания, Господь. Она сильнее всего, Господи. И Твоя милость, она достигла нас. И сегодня по благодати мы спасены. И сегодня каждый из нас по благодати и милости Твоей, Господь, мы можем стоять перед Твоим троном и говорить: Отче Небесный, мы любим Тебя. Мы можем стоять перед Тобою и говорить, что мы Тебе поклоняемся. Спасибо Тебе, Господи Боже. Благослови наше собрание. Благослови каждого, кто на этом месте. Во имя Иисуса Христа. И Отец Бог, мы также, Боже, молимся за единство церкви. Господь Бог, мы продолжаем молиться об этом. И мы молимся сегодня также за единство, Господь, церкви в нашем городе. Господь Бог, мы разрушаем все невидимые барьеры, которые дьявол может строить между церквями. Мы разрушаем это именем Иисуса Христа. Мы разрушаем все невидимые барьеры во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Мы разрушаем все невидимые барьеры. И мы приказываем всем демонам, бесам убраться с дороги единства между церквями, с
Narodi jedinstva među tu ruskojazičnim crkvama. Gospod mi blaga darim ti za jedinstvo cijele Hristova. Sredi ruskojazično naseljenje, Gospod. Sredi crkve ruskojazične, Gospod Bog. Mi blaga da je to jedinstvo. I mi blaga da ni Bože jedinstva cijele Hrista, nezavisno može, a ti jezika na который može Слово Божие проповедуется. Мы провозглашаем единство, верующие единство церкви в этом городе. Мы говорим сотрудничество, мы говорим открытость между церквями во имя Иисуса. Мы благодарим Тебя. И, Господи Боже, мы молимся за ситуацию Божью в России, в Украине. Господи, благослови эти страны. Благослови руководителей этих стран. Господи Боже, благослови народы. Чтобы народы не поднялись, Господь, друг против друга. Господи, мы просим Тебя, Господь, чтобы был мир. Да, Господь, яви свою милость. Яви свою милость, Боже. Яви свою милость, и пусть мудрость Твоя придет. Мудрость Твоя, Господь. Боже, и понимание, что война никогда в этой жизни не осчастливила человека. Никогда. Кроме только духовной войны. Остальные войны физические никогда не осчастливляли людей. Господь, мы против этой войны, мы молимся, мы ходатайствуем, Господь, чтобы Ты хранил мир и стабильность, как и в России, так и в Украине. Благослови эти народы и благослови Божью дружбу между этими народами во имя Иисуса Христа. Мы, Боже, также благословим, Боже, все страны бывшего СССР. Все страны бывшего СССР, Господь Божий, мы просим благословения. Мы молимся, Боже, также за Турцию, Господь Божий. Мы молимся, Боже, за Молдавию, также во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса. Кендо робошики la branda kabrasi kuturuleya. Randa kabashike le brosondo kobrosiki. Hallelujah. Oh, remos indamashike. Rondo kobo budi da bagabodoro renda kabashikitia. Господь, спасибо Тебе. Ты Бог, Ты благ. Ты царствуешь, Господь. И Твоему царству нет конца. Спасибо Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Слава Богу. Аллилуйя. Слава Богу. Прославили большое спасибо, Господь, за нас. Слава Богу. Спасибо. Слава Богу. Слава Иисусу! Пожалуйста, присаживайтесь, пусть Бог благословит вас. О, дорогой брат, рад тебя видеть. Благословит тебя. Слава Богу. Рад приветствовать каждого из вас. Иисус все еще на троне. Аминь. Знаете, это никогда не изменится. Библия говорит нам, что Иисус, Он царствует. Что наш Бог, Он царствует. Аминь. Он царствует. Бог царствует. Иисус царствует. Он царствует в твоем сердце. Он царствует в этом мире. Он царствует, потому что всю вселенную покорено Ему. Аминь. Он Создатель. Аллилуйя. Аллилуйя. И буду делиться с вами словом сегодня. И я верю, что мы будем сильно благословены, потому что это слово от Господа. Аминь. Важно, чтобы когда мы приходили на собрание, брали свои Библии, мне, так скажем, все равно, это в электронном варианте или нет. То есть важно, чтобы у тебя была Библия. То есть тебе удобно в электронном варианте, хорошо. Но я еще со старой школы, я что-то мне пока еще, ну ничего, Господь изменит и меня. Да, что-то. Хорошо, бумажки. Да. Наоборот, это что? Хорошо. И я буду говорить на такую тему. Я думаю, что тема займет 2 собрания. Тайная жизнь христианина. Тайная жизнь христианина. Когда мы обычно слышим слово «тайна», мы можем относиться по-разному к этому слову. Но дело в том, что это слово, оно сейчас иногда употребляется как коннотация. То есть, это слово, которое было использовано, потом через время оно как бы меняет свое значение и так далее, и так далее. Но вообще, тайна, что-то тайное, таинственное и тайное, это не всегда плохое. Очень часто у людей, тайна у него, какая-то тайна есть. Знаете, уже какой-то негативизм, уже, как скажем, какой-то негативизм уже или навесили на это слово. У них там где-то тайна есть. Но не всегда тайна это плохое.
Точно так же и в христианстве есть такое слово, которое очень, я хотел вспомнить, я вспомню, есть такое слово, которое очень часто, его тоже уже дали такую коннотацию другое, что редко используется в хорошем смысле этого слова. Бывает такое же слово пришел, пока ты объясняешь, и сразу ушел. Но я это слово... Она вот где-то здесь, хочу поймать его. Но... Ладно, хорошо, вернусь. Итак, тайная жизнь христианина. Когда я буду говорить об этом слове, я не подразумеваю что-то плохое. Что-то тайное также может быть хорошее. Тайна в смысле сокрытая от посторонних глаз. У христианина также должна быть тайная жизнь. Есть общественная жизнь, как и у каждого из нас, когда нас все видят, но есть тайная жизнь, когда нас никто не видит. Точно как когда мы видим какое-то дерево, есть семена, которые посеяли. Она упала на землю, она умерла туда глубоко. И потом мы видим, как бы общественно, то есть то, что видимо, но корни, они глубже, мы корней не видим. Но когда потом мы пытаемся говорить, что держит, ну что из двух, то видимое и невидимое, что является главнее, невидимое. Потому что именно невидимое, которое мы не видим, именно держит того, что мы видим на поверхности. И мы можем думать, что важнее это то, что мы видим внешне, как наши цветы. Знаете, какое-то время, слава Богу, начали, и когда очень сильно просто начали так поливать, что они уже начали, выбора нет у них, уже начали расти. Но если в корне там не дать воды, то это красота через время ничего не будет. Что важнее, здесь или там? На самом деле важнее то, что там. Поэтому я хочу говорить о тайне жизни христианина именно в смысле сокрытое от посторонних глаз. И как я сказал, это очень длинная проповедь, возможно 2 собрания. Возможно. Давайте мы с вами откроем Матфея 5 главу. Евангелие от Матфея, 5 глава. Молодежь, ни у кого из вас нет Библии, что ли? Господи Боже, я вас прощаю. Но постарайтесь, если раз, у вас вообще есть Библия или нет вообще Библии? Есть? Родители, пожалуйста, заботьтесь, чтобы дети имели Библию на собрании. Дети уже большие, могут свои... Хорошо, родители от вас отказались на собрании. Хорошо. На самом деле, вы же большие, пожалуйста, беритесь. Почему вы стесняетесь брать с собой Библию? Знаете, в метро, когда иду, эти люди, которые ходят с этими, как называется, серьгами, они на такие вещи носят, такие книги, а страшно смотреть. Я вообще, например, читает, он открывает, там страшно нарисовано. Он этим как бы хищится, ну хорошо, более правильно слово, гордится, он это выставляет наоборот. Почему вы должны стесняться Библию брать? Пожалуйста, берите Библию. Библия тебе поможет. Молодежь, пожалуйста, берите Библию с собой. Мы будем читать из Библии. Я не хочу здесь, извините, распинать, читать и просто как бы слушатели. Я это не хочу. Мы должны научиться. Я понимаю, что есть, возможно, нежелание, но со временем все будет хорошо. Но надо брать Библию. По крайней мере, проверять то, что пастор говорит, правду или нет. Минимум. Это задача минимум. То, что пастор говорит, а правда или нет? Вдруг я там какой-то там стих не так прочитал. Я пастор, да, но я говорю, что я все правду говорю. Вы должны проверять, вы должны, как сказать, проверять, это нормально, исследовать то, что я говорю, это правильно. Матфея 5, с 13 стиха. Я буду читать такой очень интересный, это Нагорная проповедь. Вы соль земли. Если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленой?
Ana ujenik chemu niegodna, как разве выбросить ее вон на попрание людям? Вы свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы. И зажегший свечу не ставят под сосудом, но на подсвечнике, и светит всем в доме. Так да светит свет ваш пред людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. Аминь. Аминь. Итак, я прочитал место из Нагорной проповеди, и с другой стороны, я сказал о том, что мы говорим о тайной жизни. Те стихи, которые я прочитал, речь идет именно о делах, которые должны быть явные, которые люди видят. Потому что наша жизнь, когда мы становимся христианами, когда Бог простил нас, когда Бог омыл нас, мы стали рожденными свыше. Я верю так, что вместе с этим должно происходить то, что в Римлянам написано, обновление разума. Почему обновление разума? Потому что, возможно, мы будем продолжать делать те же добрые дела. В миру человек может делать добрые дела. Но в христианстве Бог не настолько смотрит на какое-то дело, настолько с каким сердцем ты это делаешь. Поэтому даже те дела, которые были добрыми, которые мы делали в миру, казалось, они добрыми, когда мы каемся, Бог все равно обновляет наш разум, чтобы в этих добрых делах не был эгоизм наш. Повторяю, добрые дела, может быть, добрые, но ради меня, то есть есть эгоизм какой-то внутри спрятан, я делаю доброе дело. Внешне это будет так выглядеть. И когда мы каемся, приходим к Богу, это дело плохое? Нет, это не плохое. Но какие были мотивы? То есть, что было под этим, то, что ты делал. Поэтому Библия говорит нам, что когда мы каемся, чтобы мы обновляли свой разум, чтобы даже, я уже не говорю о плохих делах, и так они должны меняться, но и добрые дела, которые мы творили, теперь они должны быть соделанными только в Боге, с Божьим сердцем. Аминь. Потому что иногда люди прячутся от того, что я и так делаю добрые дела. Да. Какие мотивы есть под этими? Какая платформа есть над этими добрыми делами, то, что ты делаешь внешне? И здесь Иисус в Нагорной проповеди говорит очень важные слова. Это очень важно. Он говорит, вы соль земли. Когда соль потеряет силу, ты никак не изменишь его. Он говорит, вы свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы. И зажегший свечу не ставят ее под сосудом. Я не хочу идти сюда в какие-то исторические моменты, почему эту за свечу, за соль, чтобы соль теряет силу, что потом соль там его использовать, чтобы поддерживать огонь. Я не хочу это использовать. Я хочу идти в другом, в конкретике, без этих. На самом деле, вы свет. Если ты свет, ты есть свет. Свет и тьма отличаются конкретно. Аминь. Там, где свет появляется, что такое свет? Или что такое тьма, на самом деле? Тьма – это отсутствие света, и все. Тьма – это потому что нет света там, и все. Как только свет появляется, тьма исчезает. И по мере увеличения света, столько и тьма исчезает. Библия говорит, что слово твое, как светило лучезарное, оно светлеет более и более до полного дня. В то время, знаете, Псалмопевец говорит, что твое слово это как светильник стези мои. Потому что они, когда они шли, знаете, у них как-то были специальные, так скажем, приспособления, которые ставили на ноги. То есть, когда они шли, дорога освещалась, их пути. Дорога освещалась. Вы скажете, каким образом это было? Честно, я не знаю, каким образом это было. Точно так же у них были луки, которые были в конце пламеняющие. То есть, какие-то вещи, они были такими умными тогда.
я не знаю как. Но Библия об этом говорит. Точно как и Слово Божье, как мы идем, с каждым разом, если мы искренне перед Богом ходим, с каждым разом Слово Божье, наша жизнь, она становится светлее, светлее и светлее. Я не верю в такого христианства, когда мы стали христианами, и жизнь хуже и хуже становится. Быть не может. Вместо того, чтобы стало светлее, становится темнее и темнее. Значит, что-то не так. Или свет угасает, тогда тьма больше набирает, потому что тьма есть отсутствие света. Но если твой свет, он увеличивается, послушай, тьма больше будет уходить. Аминь. Почему это важно? Иисус говорит, так да светит свет ваш пред людьми. Твой свет, твоя преображенная жизнь. Бог, Иисус говорит, да светит ваша тьма перед людьми. Именно свет твой является свидетельством перед внешним миром. Чтобы люди, видя ваши добрые дела, да светит свет ваш перед людьми, значит, я прихожу, пусть мой свет, он светит перед людьми. Когда мой свет, он светит, люди смогут меня узнать, увидеть на самом деле, кто я наяву. Библия говорит, кто делает зло, он к свету не идет. Потому что дела его были сделаны во тьме. А кто делает правду, правильно, он идет к свету. Почему? Чтобы дела его были обнаружены. Аминь. Если ты делаешь доброе, ты идешь к свету. Потому что дела твои, ты не боишься, что ты делаешь добрые дела, ты не боишься идти к свету, потому что люди увидят. Почему? Иногда люди мирские, особенно молодежь и так далее, они любят тьму. Темноту. Почему? Потому что там они грех творят. Что никто не видит. Вот о чем речь идет. Но если это чисто, идите, пожалуйста, при всех. Почему таких? Потому что там где-то сокрыта тьма, там что-то есть. Когда такие дороги начинаются, как змея, все. Там где-то посередине есть тьма. Быть не может, чтобы свет был, и так ходил человек. Если мы делаем во свете, мы идем ко свету, мы идем, мы не прячемся, мы не изолируемся, мы наоборот идем на людях, чтобы люди видели наши добрые дела. Как это такой христианин, такой рожденный свыше, такой добрый. У меня свет есть, я свет храню дома. Так быть не может. Там тьма где-то есть. Библия говорит, что этот свет, который он должен быть для людей. Чтобы люди, возможно, для церкви, для братьев и сестер, пусть твой свет, он вдохновляет других. Пусть он ободряет других людей в церкви. Пусть мир увидит твой свет и прославляет твоего Бога. Поэтому здесь и написано, это сам Иисус говорит, и так да светит ваш свет пред людьми, чтобы они видели ваши добрые дела. Есть какая-то связь между светом и вашими делами. Есть связь между светом и делами вашими. Если мы во свете ходим, то наши дела будут соделаны во свете. Но если мы во тьме ходим, наши дела не будут соделаны во тьме также. И мы ко свету не боимся идти, мы будем обходить. Но что не пойти ко свету, потому что когда мы идем ко свету, сразу, какая бы ты была красивая, или я не знаю, дорогие сестры, когда вы красивые, очень вы накрашены, наряжены, никто же не прячется. Почему, когда все хорошо, почему? Мы хотим, наоборот, мы хотим, чтобы вы заметили это. Извините, это не грех. Слава Богу, это не грех. For example, у нас такая церковь, на всех языках размовляем. Итак, даже иногда сестры, что красится еще не до конца, не надо закрывать там все. Почему? Но она хочет, когда все хорошо, чтобы она вышла, и она не идет
там, когда я пришел, там, что там, что это не видно, Она идет, что вы видели. Почему? Потому что человек знает, что он стоит нормально, то есть он, все в порядке. Выглядит хорошо. Как свет. Вот о чем речь идет. Когда мы ходим во свете, когда наши дела во свете соделаны, во-первых, мы об этом имеем свидетельство внутри себя. Мы знаем. Если они тоже во тьме сделаны, мы также знаем сами. Самое первое свидетельство, это не из внешнего свидетельства. Не пастор придет к тебе, что у тебя там что неправильно. Нет. Я верю так, что Дух Святой первым человеком тебе самому обещает. То есть до внешних людей ты сам, если ты искренне перед Богом, обычно внешне они подтверждают то, что Бог тебе и так уже показал. Или же намекал. Но Бог не может пройти мимо тебя самого и кому-то открыть какие-то вещи. Другие так учат. Я этому не верю. Я говорю, что и ты Божий ребенок. Бог тебе, я говорю, рожденный свыше. Бог тебе открыт что-то. Когда иногда ты не слушаешься, он кому-то может тоже тебе как бы помочь тебе. Итак, мы говорим сейчас о наших делах. Иисус говорит, чтобы люди, они видели наши добрые дела. Чтобы люди, они видели наши добрые дела. И эти добрые цели, зачем? Почему же эти люди, они должны видеть добрые дела? Чтобы они прославляли нас, то нет. Понимаете, кто должен делать добрые дела? Мы. А кому прославление, кому честь? Богу. Почему? Ну потому что, чтобы их творить, именно Богу пришлось работать своим сердцем, поэтому ему и вся слава, а не тебе. Аминь. Бог работает с нашими сердцами, с твоим сердцем и с моим сердцем. Бог работает с нами вместе. Для того, чтобы наши добрые дела, они прославляли Бога. Теперь давайте с тобой подумаем. Мы с тобой как христиане, когда люди нас на улице видят, когда люди на нас смотрят, эти дела, они Бога прославляют или нет? Наши поступки, наши действия. Что ты будешь сказать по этому поводу сам? Этот вопрос, он риторический, он не нужен ответ. Но что ты скажешь о своей жизни, о своих делах? Они Бога прославляют или нет? Или же наоборот, они Бога как бы пятно. Наоборот. Ох, вот богомолы пошли. Богомолы пошли. Лучше быть неверующим, чем таким верующим. Иногда такое мы слышим. Иногда говорят, лучше быть неверующим, чем таким верующим. Представьте себе. Значит, наше свидетельство не является истиной. То есть, другими словами, оно не является библейским, как Бог хочет. Потому что Иисус хочет, чтобы наши дела, они прославляли Бога. Они, извините, в кавычках, унижали, как бы пятно на христианство, на имя Господа. Поэтому, дорогая церковь, дорогие братья и сестры, нам нужно очень внимательно задумываться о наших поступках. И еще, не забывая, что сегодняшние неверующие – это завтрашние верующие. Повторяю мысль. Сегодняшние неверующие – это завтрашние верующие. И когда человек идет, делает грехи или блудит с женщинами, девушками и так далее, завтра она же покается. И она будет говорить, это верующие такие, значит. Помните, о чем речь идет? Это же, мы же молимся за спасение людей. Мы же с вами зачем молимся? Чтобы люди спасались. Хорошо. Те же люди, с которыми мы грешим, они завтра станут верующими. И для них это будет само собой разумеется жить такой жизнью в грехах. Почему? Ты и я, мы были таким примером. Потому что ты же был в церкви, когда ты со мной так жил. Ты же был в церкви, когда ты со мной блудил. Ты же был в церкви, когда ты со мной там как выпивали, я не знаю что. Ты же был со мной же был в это время. И теперь я покаялся. Значит, это нормально. Значит, как так можно вести себя. И понимаете, о чем речь идет? Что наше свидетельство потом послужит плохому примеру. Это послужит, просто этот ужас будет нам прежде всего.
Потому что, не дай Бог, этот человек потом тебя посмотрит и скажет, а ты когда был со мной в то время, ты тоже был верующим? Как на такой вопрос ответит? Когда ты приходил ко мне, ты верующим был? Ответа не будет. Поэтому, дорогая церковь, дорогие братья и сестры, нам нужно очень внимательно к тому, что мы делаем. Аминь. Будьте внимательны. Что мы делаем? В книге Откровения написано, что дела их последуют за ними. То, что мы ставим сегодня, мы думаем, ничего страшного. Завтра они за нами побегут. Это как законы Канады. Делай что плохое, обманывай, ничего страшного. Через 4 года твои налоги тебе за тобой последуют. Здесь есть люди, которые... Особенно в Канаде есть такие законы, очень временно страшные, правда. Человек жил, я читал, жил, ему дали уже все бумаги, все в порядке. Потом через где-то 5 человек там нашли там, что он, что там делал, что такое. Потом говорят, извините, мы аннулируем то, что мы делали тогда, потому что и то делал. Какой-то ужас прям. Да уже 4 года прошло. Я стал другим человеком. А почему? Извините, да, ты стал другим человеком, а там ты же зира. Поэтому, знаете, это законы, которые в этом мире. Но слава Богу за Иисуса Христа. Когда ты сейчас зира, если у тебя есть дух покаяния, Бог прощает, ты должен покаяться, а не раскаяться. Я говорил об этом уже на уроках на прошлой неделе. Разница между покаянием и раскаянием. Мы рассматривали. Должно быть покаяние, не раскаяние. Многие верующие, они раскаиваются, но никак не доходят до покаяния. Говорят, что произошло сейчас? Я каюсь. Это просто раскаяние, это сожаление. Или же потому что приезжали, или же потому что что-то такое, ты, каюсь, все. Но это не покаяние. Покаяние, когда ты должен менять полностью эту ситуацию. Вот глубокое покаяние. Итак, твои дела, мои дела. Я не говорю только твои дела, говорю твои дела и мои дела. Наши с тобой дела. Наша с тобой жизнь. Знаете, это, я недавно получил это большое откровение о том, что людям, с которыми сегодняшний неверующий, ты завтрашний верующий. Если пастор даже не знал об этом давно, но как-то знал, но это теперь еще откровение. Что сегодняшние неверующие, с которыми мы общаемся, с которыми на перерыв, мы кого-то обслуживаем, мы обсуждаем, вернее, с которыми мы языком точим, извините, уберем, и так далее. Эти же люди завтра, это твой будущий брат, будущая сестра, в той же поместной церкви, или же где-то. И этот человек потом покаяся, потом где-то встречается какая-то общая конференция. Что? И он тоже христианин? Боже мой, Боже. Когда ты ищешь, как бы тут исчезнуть? Когда ты стоишь на платформу, или на твердое, имеется в виду основание, как бы тут человек бы, или люк бы открылся, я бы... А в таком случае смотришь, а там бетон. Никуда ты здесь стоишь. Аллилуйя. Дорогая церковь, наши дела, они должны быть продиктованы любовью. Я говорю даже о добрых делах, о которых мы говорим. В миру очень часто мы не всегда делаем плохие дела. Даже в миру есть добрые дела, которые мы делаем. Но бывает так, что мы делаем добрые дела, исходя из нашего эгоизма. Это очень тонкое, то, что я говорю. Обновление разума. Обновление, это то, что теперь мои добрые дела, они соделаны теперь в Боге. Когда не в Боге, это соделаны в любви. Мотивирующий фактор теперь должен быть любовь, а не корысть. А не желание, я тебе сделаю так, я знаю, что после этого ты мне сделаешь так, я то сделаю. Вот. Это расчетливость, которая есть иногда у нас, как люди. Мы все из того же теста. Мы должны меняться. Аминь. Наши дела, твои дела, мои дела, они должны прославлять нашего Господа. Аллилуйя. Твоя жизнь, она должна прославлять Господа. Аминь. Аминь. Твои дела, это не основание.
твои дела это последствия того, что ты познакомился со Христом. Это следствие того, что ты живешь с Богом. Добрые дела, потому что в Якове написано, что всякий дар совершенный, все, что есть именно в совершенном плане, то есть дела, все, что есть, все, что может быть наилучшим, это только у Бога. И когда мы это получаем от Бога, мы можем давать. Наши дела, которые мы делаем, послушайте, наши дела, наши поступки, наши действия, если нету там любви, как основание, знаете, да, они важны, они будут учтены людьми. Аминь. Люди заметят и на это остановятся, что люди заметили это. Но Бог хочет, чтобы глубже мы пошли как христиане. Мы смотрели в своих сердцах. Почему мы делаем то, что мы делаем? Почему ты делаешь то, что ты делаешь? Какое это свидетельство для внешнего? Какое свидетельство твоя жизнь или же моя жизнь? Независимо, это на работе, это в учебе, там, где ты есть, ты христианин. И ты являешься светом на том месте, где ты находишься. Я являюсь светом на том месте, где я нахожусь. И пусть наш свет, он светит. Знаете, тут речь, которая идет здесь, вообще если более, это в Нагорной проповеди, речь идет о том, как бы контраст между, как бы, так скажем, верующими и неверующими. Да свет ваш перед людьми. То есть Иисус говорил, как бы ученикам своим, чтобы их свет светил перед миром. Ты можешь в церковь прийти, в церковь мы друг друга никого не впечатляем, потому что мы уже научились все маски носить. Мы подбираем по лицам, по всему хорошо. Подбираем хорошо. Но какое свидетельство со внешними? С нехристианами. Что они скажут, видя нас? Что они говорят даже о нас, когда нас нет, исходя из наших поступков? Что они могут говорить о нас? Как ты думаешь, как я думаю, что мои соседи, что мои друзья по работе, что они могут обо мне, когда меня нет, исходя из того, что я христианин? Я хороший христианин или нет? Человек может быть не христианином, он может быть мусульманином и так далее, и так далее. Но есть, даже у людей в этом мире, есть какие-то нормы, знаете, какие-то таких, ну, так назовем. Мораль, да, ну, морально-этические какие-то правила, по которым они могут судить. Если ты еще утверждаешь, что я христианин, тогда они еще больше дают внимание. Как мы будем? И когда я об этом проповедую, речь не идет о том, что я кристально чист. Нет. Я, как и вы, стремлюсь. Аминь. Молюсь. Порабощаю свой плод. Пашусь и так далее. Для того, чтобы перемены происходили во мне, внутри меня. Аминь. Аминь. Мы не можем быть христианами и тягать старый груз. А еще некоторые, они даже в миру некоторые вещи не делали, они это начали делать, будучи христианами. То есть в миру человек, он не имеет такие проблемы. Стать христианином, теперь греховные проблемы, которые по идее должны взяться в мир, он нашел, будучи христианином. И мы тягаем их. Наши дела, они последуют за нами. И Библия говорит нам, знаете, лучше для человека, чтобы повесили ему, как называется, жерно, и бросили, чем чтобы кто-то соблазнился, потому что он соблазнил кого-то. Он соблазнил в смысле, в смысле соблазнил, то есть, как бы, преткновение. Только давайте, знаете, эти слова из Библии мы мало слышим, но это же в Библии написано. Насколько мы должны быть внимательными к нашим поступкам. Насколько мы должны быть внимательными к нашей жизни. Насколько мы должны быть внимательными к нашему хождению с Богом. Не ради людей.
ради самих себя прежде всего. Аминь. Итак, дорогая церковь, я верю в перемены. Все возможно верующему. И когда мы говорим все, очень часто мы говорим только о чудесах, типа, что Бог дал машину, Бог дал дом, Бог исцелил и так далее. Но все возможно верующему, даже поменять мышление. Любая победа над грехом сначала одерживается в разуме. Над любым грехом. Когда мы одерживаем победу здесь, потом уже мы можем это предварить, да? Мы можем, ну, как бы, осуществить. Итак, хотим ли мы, чтобы наши дела, они были под прожекторами этого мира? Фактически это то, что сказал Иисус. Зажегшись, ничего не ставят, наоборот, поднимают, ставят на видном месте. А мы с тобой, и если эти свечи, которые зажигают, чтобы мы этот свет передавали другим людям, не прячут, а наоборот ставят на подсвечнике на видном месте. Зажег свечу, ставят на подсвечнике и на видном месте. Не может укрыться город, стоящий на вершине горы. Потому что, знаете, почему не может укрыться? Потому что вот так, он уже там стоит. Другими словами, этот город, у него нет выбора. То есть он, поймите, не то, что город построит. Город, который стоит на вершине горы, он не может укрыться. Почему? Потому что он там уже стоит. И если ты христианин, если ты об этом уже заявил, что я христианин, все, ты уже не укроешься. Ты уже заявил об этом, что ты христианин. Поэтому отношение к тебе, поэтому взгляд на тебя, поэтому твои слова, другой человек скажет то же самое, ему простительно. Но мы с тобой такое скажем, нам непростительно. Почему? Чем я что? Хуже? Да нет, ты не хуже, ты лучше. Другие. Поэтому к тебе и такие требования. Аминь. Чем, даже на предприятиях иногда, чем ты становишься лучше и выше по рангу, чем к тебе требования иногда усиливается к тебе. Сказать, что еще нашли, что, как, извините, казать мужчине, да нет, не в этом смысле. Просто тебе начали больше и больше доверять, поэтому, соответственно, к тебе требования больше и больше становятся. Это не наоборот. Эти требования, цель этих требований, чтобы тебе были на пользу. Но если даже ты где-то работаешь на предприятии, им все равно, ты есть, тебя нету, ты на месте был, или не был на месте, людям все равно, бойся. Ты где-то работаешь, то есть, людям все равно. То есть, ты был там на месте, ты зря пришли, ты зря, что давай, то есть, а другие, которые, как и ты контролируют, аккуратно, будут спрашивать себя, почему это происходит. Может быть, потому что ты настолько уже хороший специалист, что к тебе уже знают, что ты здесь хорошо, качественно. То есть ты уже себя заработал имя. Или же на тебя не рассчитывай особо. Но чтобы имя себе заработать, знаете, тебе пришлось трудиться. Заработать это доверие. Поэтому, дорогая церковь, наши дела, Иисус говорит, чтобы они были явны. Наши дела, они открыты перед людьми. Наша жизнь, то, как мы живем, то, как мы действуем, то, как мы говорим, то, с каким, я не знаю, это все. Люди наблюдают, смотрят, ищут. Кто-то смотрит, потому что он ищет, к чему приткнуться специально. Есть тоже такие, которые ищущие поводы, есть тоже. Но, по крайней мере, чтобы мы со своей стороны постарались не давать. Чтобы мы со своей стороны постарались делать добрые дела. Аминь. Итак, хорошо, я хочу эту тему все-таки сегодня закончить. Хорошо, идем хорошо. Итак, тема моя, я не забыл, о чем тема. Какое название? Тайная жизнь христианина. Но, пастор, ты нам говоришь,
Что тема, это тайная жизнь христианина, а ты нам говоришь о наших делах. Как бы какое-то противоречие есть. Потому что, если бы была тайна, тогда зачем же люди это видели? Я вам также покажу в Нагорной проповеди другие стихи, которые дают подтверждение тому названию, которое я дал. Но, как гвоздь, который я вбил сильно, это чтобы мы понимали, что нам нужно творить добрые дела. С тем, чтобы люди, видя их, говорили, да, точно с ним Бог. Точно Бог меняет этого человека. Точно Бог его изменил. Он в церковь ходит не зря. Там что в этих церквях, там в их церкви, там что там есть у них в этой церкви. Но если наше хождение постоянно, мы ходим, и люди видят того же человека, которого они знали 5 лет, 6 лет, 10 лет. Они видят того же человека. И мы говорим, что мы ходим. Тогда у этих людей вопрос, а в чем разница, как я живу сейчас? Если туда пойду, он туда ходит 10 лет уже, но тот же самый человек. А что же изменилось тогда? А мы здесь еще молимся за спасение людей. То есть, как бы, с другой стороны, мы молимся, с другой стороны, мы сами говорим, не надо приходить. То есть, как мы, с одной стороны, мы молимся, а нашими делами, нашей жизнью, как мы говорим тому человеку, все равно, то же самое. Поэтому мы должны быть внимательными. Аминь. С нашими делами, с нашей жизнью, с нашими поступками, словами. Но я верю так, что когда наша жизнь, когда мы с Богом ходим, мы не будем ходить так, как змеи. То есть, трудно уловить. Все открыто. Предельно. Есть вещь, то есть, общаетесь, так, то есть, этот человек, знаете, иногда мы как христиане, да, это в Коринфянам принимать правильно, мы должны быть людьми прогнозируемыми, да, можно так говорить, то есть, который, не, то есть человек, который ты можешь предположить, предсказуемый, да, то есть, да, извините, да, можно даже прогноз, да, то есть можно предсказать, да, предсказуемый, то есть, в каком плане? Да, спасибо, в субботу в церкви, да. Это самое первое откровение. Аминь. Да. То есть я по вам могу это точно сказать. В следующую субботу я вас увижу. Аминь. Это очень хорошо. Какие вы хорошие, да, слава Богу. То есть, как раз христианин должен быть человек, ты скажешь, что ты знаешь, что я от него, то есть ты можешь знать, что я от брата ожидаю такого. Конечно, он может делать больше, только в лучшем смысле. Но когда ты не знаешь этому человеку, как с ним быть, и так ты не знаешь, и так ты не знаешь, и так ты не знаешь. То есть, знаете, что-то неправильно. Где-то там. Что-то неправильно есть в этом. И цель этого слова не чтобы загнать нас в осуждение, это нет. Знаете, Библия говорит нам об очищении. Чтобы мы очищались. Я понимаю, что именно такими проповедями люди из церкви уходят. Особенно в Америке, знаете, когда христиане, они очень свободны от церкви. То, что очень смешно. Христиан должен быть привязан к церквям, они свободны от церкви. Это как церковь теперь, это как сбор свободных людей. Мы забываем сейчас такие слова, как мы рабы Христа. Есть такие определения о христианстве, о христианах. Павел, он говорит, я раб. Как, Павел, как ты раб, ты же свободен. И когда ты понимаешь, откуда он тебя взял, и где ты был, я вспоминаю одну песню. Я не знаю, вы знаете ее, там поется.
когда я вспоминаю все милости Твои, Ты спас меня от смерти и простил мои грехи. Я танцую, знаете, когда ты вспоминаешь, откуда Бог тебя взял, Господи, и что могло с тобой быть, и где ты мог бы оказаться. Есть, Павел говорит о рабстве, но он говорит о добровольном рабстве. Добровольное рабство. То есть, когда у тебя ты имеешь возможность быть свободным. Мы свободны от греха. Но мы рабы Христовы. Аминь. Но мы не свободны от Христа. Это добровольное рабство. Как я слышал, когда был ответник дверь, как-то рабовладение, в то время, когда был, я слышал такую историю, что были рабы, которые настолько были хорошо своими хозяевами, что когда объявили как бы амнистию всем, некоторые рабы сказали: нет, я не буду хозяин. То есть некоторые приходили, говорили: пожалуйста, вы свободны. Некоторые говорили: нет. Некоторые оставались. Казалось мне: ну как, вы же вам дали свободу. Это свобода, куда я принесу эту свободу? Я больше ничего. То есть без моего хозяина, а куда я принесу эту свободу? Но кому я нужен этой свободе? Они оставались. Вот какие мы рабы. Мы свободны от греха, но мы рабы. Мы рабы Христовы. И нынешнее христианство, мы с вами, наше поколение, это такие терминологии, которые становятся чуждыми настолько. Я свободный человек. Я имею свободную волю. Бог меня освободил. Ныне во Христе. Только свобода. Знаете, это называется бунтари, а не свободными людьми. Либерализм. Это либерализм, который в церкви быть не должен и не может. Речь в церкви не идет, не речь о подчинении друг друга человека, нет. О понимании главенства Христа в церкви. Аминь. О понимании главенства Христа в церкви. О понимании, что есть Бог надо мной, которого я чту, которого я ценю, которого я уважаю, которого я люблю. Я свободен. Но моя свобода, я ее превращаю в несвободу ради Христа. Павел, насколько он был глубоко против Христа, настолько он привел свою жизнь в таком рабстве Христу. Две крайности, если так можно говорить. Настолько он был против христиан, против Иисуса. Обычно нормальные люди, они дышат кислород. Правильно? А Библия написано: он дышал убийствами. Обычно в нормальных условиях человек дышит кислород, нормально. Но что Павел, он дышал угрозами убийствами. То есть это такая степень ненависти. Он дышал убийствами. Да, крайний террорист. Но когда он стал христианином, жизнь изменилась. Знаете, настолько он поменялся, что христиане не поверили ему. Вы читали об этом в Библии? Что когда он захотел прийти к своим, к братьям, они: кто? Богу все возможно, но не только не в этом случае. Только не с ним. Мы же молимся, спасти люди, будут каяться, будут приходить. Да нет. Даже, скажите, это люди, это другие, я вам скажу еще больше. Даже апостоли, они Павлу не доверяли. Скажите, где? В Библии написано. Ну, не написано так. Читай, увидишь это. Пришлось Варнаве за ним взять его и убедить их, что он наш. Апостоли, они настолько апостоли. И то они говорили: как ты думаешь, Петр? Фома,
Так не верю. Ты что, не верю. Только ты думаешь, я? Этот? Не. Кого-то другого. И Варнава. В церкви должны быть люди, которые есть дар Варнавы. Это как дар. Такое сердце. У Варнавы было. Утешение. Он имеет такой дар утешения. Он имеет дар, когда Бог его в этом плане использовал. Он мог касаться сердца, говорит прямо в сердце. Что он сделал? Он разрушил привычный круг учеников. Потому что они все закрывались. Не пускали Павла среди них. Он ушел из этого круга. Пошел за ним. Пришел. И убедил их, что он все-таки тоже брат христианин. Теперь представьте себе картину такую. Павел, он гонится за людей. Привет, картину. У него, такого нет в Библии, представьте себе. И он поднимает меч. Отрекись от Христа, или я сейчас порублю голову. И там, например, Петр или Матфей, кто-нибудь из учеников. Не, я отрекаюсь, оставлю в живых. Ладно, и пошел дальше. Других убивают. И через время он кается. И понимаете, то, что я говорил? Через время же Павел, он же покаялся. Он же потом пристал перед ними. Поэтому то, что мы делаем с людьми, неверующими, какие-то тайны, какие-то такие вещи, грехи и так далее, эти люди, это те же люди, за которыми мы молимся. Завтра, послезавтра, эти люди придут в церковь. Нам придется с ними так пообщаться, с людьми. И мы будем на них смотреть, они на нас будут смотреть. Какими глазами они нас будут смотреть, с какими глазами я на них буду смотреть. И глаза будут глаза удивления. Боже мой, и он христианин. Так я его знал. Он так жил, и все это время он был христианином. А я буду смотреть, Господи, Господь, сотри ему, убери его память. Это будет моя молитва, убери его память, Господи, сотри его память до конца, во имя Иисуса. Это будет твоя молитва или моя молитва. А он будет говорить, Боже, и у него будет один вопрос в голове. Все здесь такие или нет? Вот будет его вопрос. То есть, все ли тут, которые хлопают, они тоже такие, или как-то есть другие, которые как он? Поэтому, пожалуйста, дорогая церковь, если мы молимся за людей, мы должны способствовать тому, чтобы люди приходили. Аминь. Аминь. И если мы с вами молимся о спасении людей, то нам с тобой своей жизнью нужно способствовать тому, чтобы эти люди приходили, а не наоборот ставить препятствия жизнями своими, чтобы эти люди не приходили. Наша жизнь, она помогает нашим молитвам. Наши поступки, они помогают нашим молитвам. Мы молимся в духовном мире, разрушаем, приказываем, связываем, развязываем, призываем Божью благодать, Божье спасение для этого города, для Мариана, для других городов вокруг и так далее. Да, это молитва. Но здесь на земле, по которой мы ходим, мы также должны способствовать, чтобы эти люди, они приходили, но не наоборот. Не наоборот. Поэтому это слово к нам, к тебе, это слово ко мне, это слово также к молодежи. Потому что вы также сталкиваетесь со многими вещами. И вы также должны быть примерами в том, что вы делаете, в том, что вы избираете. В том, что вы смотрите, в том, что вы слушаете. Что вы делаете. Это все играет большую роль. Аминь. Аминь. Итак, как написано в Колоссянам, все, что вы делаете, словом или делом, все делаете во имя Господа Иисуса Христа. Итак, когда вы какие-то поступки огораживаем, да? Ну, защищаем какие-то поступки, такие действия,
Вопрос простой. Можем ли мы, те же поступки, делать во имя Иисуса Христа? Когда какие-то поступки мы делаем, вот, то есть написано, что все, чего не делаете, словом или делом, делайте во имя Иисуса Христа. Итак, когда ты стоишь в интернете, молодежь, и не только молодежь, что ты смотришь, эротика, порнография, ты это можешь смотреть во имя Иисуса Христа или нет? Вот о чем речь идет. Когда какие-то другие поступки, можем ли мы их делать во имя Иисуса или нет? Вот, то есть, вот тебе как мерила, да, или как, мерила, как указатель, то, что тебе поможет, как бы, баланс держать. Все, что не делаете. Конечно, естественно, когда мы делаем доброе, конечно, мы хотим во имя Иисуса, конечно же, во имя Иисуса мы делаем доброе. Но когда что-то такое, дорогая церковь, Бог настолько любит нас, настолько же Он хочет работать с нами. Аминь. Знаете, когда какой-то завод что-то выпускает, какой-то запчасти или детали, и мы с вами понимаем, что мы у Бога одни. Нет такого, как я, нет такого, как ты. Ты единственный, извините, опять, есть такие слова, единственный экземпляр. Но в хорошем смысле слова экземпляр. Опять, из этой серии, когда какое-то слово используется уже, ты единственный экземпляр. Ну, понятно, экземпляр. То есть, уже, и там какая-то другая коннотация, как говорится, взял другой оттенок. Но, когда я говорю экземпляр, в хорошем смысле. Когда Бог с нами работает, или на заводе что выпускается, оно вышло, но чуть-чуть браковано. Мы читаем в Библии, что работал человек, который как пути, он работает с глиной, горшечник. Он работал с глиной. Знаете, он работал. И когда глина что не получалось, он же не про это выкинет, все, куплю другую глину. Нет, он эту глину ломает, ту же самую глину опять берет. То есть Бог, что у нас пока не получается, как Он хочет, Он нас ломает. Или же, если это что-то, которое на заводе выпускается, должен быть, допустим, 20 сантиметров, 20 пуст, 20 сантиметров. На токарном станке. Сделали, тут 20, и 5. А там попросили, чтобы широковато было очень просто, дали даже предельно. Плюс-минус там 0,001. Чтобы было, супер. Поверь мне, этот 0,5 придется их убрать. Это как Бог. Если мы еще с ним ходим, с нашим 0,5, который сверху, Богу мы нужны, да, мы нужны. Только 0,5 ему не нужны. Он будет опять, настанет опять, крутите! И нож проходит. Уберем это еще, там слишком много осталось там еще. Опять меряет. Нормально, еще 0. И хороший токар, он не сразу 0,5 возьмет, нет. А вдруг он возьмет 0,2, потом еще 0,2, потом 0,1. То есть Бог, понимаете, если Бог сразу пришел и нас так поменял, мы бы умерли, одни раны были бы. Поэтому Бог работает с нашим характером постепенно, чтобы мы могли выжить. Аминь. Важно только, чтобы мы не убежали с больницы, где эти операции происходят. Это самое важное. Поэтому, дорогая церковь, и я самому себе, и всем нам, давайте будем такими христианами, которые помогают в своей же молитве. Если мы молимся о спасении людей, давайте в своей жизни поможем, чтобы эти люди на самом деле пришли, а не отгоняем их в своей жизни. Аминь. Аминь. Прославление, пожалуйста. Итак, сейчас мы будем участвовать в вечере. У Бога есть достаточно сил, чтобы
менять нашу жизнь. У Бога есть достаточно сил, чтобы преобразить нас. Но любые перемены начинаются здесь, в разуме. Любые перемены. Римлянам 12 глава, 1 стих. Обновлением ума. Любые перемены сейчас здесь. Если мы не поймем необходимость этого, мы никогда не согласимся пойти дальше в этих делах. Бог хочет использовать тебя. Опять слово использовать в нормальном смысле опять тоже и здесь. В нормальном смысле слова использовать. Бог хочет употребить тебя, как люди. И меня в этом городе. Я верю, что как христиане мы будем влиять на этот город. Я верю, что ты будешь влиять, и я буду влиять. Я буду, что церковь, мы будем влиять. В том или ином степени мы будем влиять. Бог готовит нас. Но Бог не желает, чтобы потом, когда мы выйдем, чтобы мы были плохим свидетельством. Поэтому сейчас Бог работает с нами, пока еще в своем заводском мастерском. Он работает с нами, дорогая церковь. Я не боюсь в том, что церковь там завтра, послезавтра, у нас хорошее будущее. Аминь. Важно, чтобы мы соответствовали и шли вместе. Богу не трудно завтра нас вывести на таком уровне. Но так же, как мы видим там, таким же мы и упадем, если у нас нет качества соответствующего. Есть люди, я думаю об этом, что мы бы не хотели, чтобы они покаялись в нашей церкви. Возможно. То есть, есть такие люди, возможно, ты бы не хотел, чтобы он покаялся здесь. Возможно. Почему? Потому что он не поверит, что ты христианин. То есть, тебе хотят, чтобы он покаялся, только не здесь. Он покаялся там в другой церкви. Только не. Почему? Потому что когда он придет, он покается. Ваши глаза встретятся. Это молчание будет что означать. Когда он на тебя посмотрит, ты на него посмотришь, даже друг другу ничего не сказал, вы сами поймете, о чем речь будет идти. Это будет вопросительный. Хотя мы молимся за спасение людей, но есть люди, которые говорят, Боже, пусть он покается, пусть он пойдет в другую церковь. Потому что он знает мою жизнь, он слишком много знает. Но так не должно быть. Мы молимся, чтобы все люди спаслись. Даже прийти в нашу церковь дальше. Аминь. Для этого лучше менять свою жизнь, чем потом построить, чтобы он пошел в другую церковь, в соседнюю церковь. Хотя люди пускаются где хотят, я просто показываю пример. Они просто люди покаялись, пусть каются, пусть идут. Слава Богу, люди каются везде. Я просто показываю нашу жизнь, насколько мы будем готовы. Потому что у нас нет доброго свидетельства перед этими людьми. Оно не доброе. Ну, хорошо, говоря об обновлении ума, Библия говорит в Римлянам, что обновите ума вашего. Нет, эта тема, это вторая часть, мы поймем о тайне, которую говорили. Да, это вторая часть, да. Потому что название было «Тайна христианской жизни». Это первая часть, я показал о наших делах. О том, что есть внешне, вот все это. Не, наоборот, ствол. Не, я показал то, что... Стебель, да? Вот, это верхняя часть я показал. Тайна, мы посмотрим в следующий раз. Вот, то, что здесь. Аминь. Мы посмотрим то, что там. Аллилуйя. Аллилуйя, церковь, аллилуйя. Дорогая церковь. Он еще Господь, Он не изменился, дорогая церковь. Он еще Господь. Давайте встанем все вместе. И у нас будет вечеря сейчас. Когда апостол Павел говорит о вечере, когда апостол Павел он говорил о вечере, знаете, он говорит там такие слова очень важные, слова, которые мы часто уходим быстро. Чтобы мы испытывали самих себя. Заметьте, там написано, чтобы тебя кто-то испытывал. Там об этом речь не идет, о том, чтобы тебя кто-то испытывал, когда принимать. Нет, чтобы мы сами себя испытывали.
Потому что есть наша жизнь, от которой никто ничего не знает. И я не могу тебя испытывать. Это не моя роль. Это твоя роль тоже меня испытывать. Но пусть каждый себя испытывает. И после испытания пусть поступает по вере, по достоинству. То, что мне нравится в Боге, всегда Бог дает возможность для покаяния. Знаете, Бог всегда дает тебе возможность для покаяния, и мне. Мы можем каяться в своей жизни. Мы можем просить у Бога прощения. Я не говорю о раскаянии, я говорю о покаянии. Есть верующие, которые Богу приходится умолять их, что они грех оставили. Бог их умоляет оставить грех. Но так не должно быть. Мы должны принять решение воевать против греха. Аминь. Я верю в Божьем покаянии, я верю, что Бог Он прощает нас. Все наши грехи. Он омывает любой грех. Любой грех Бог прощает. Поэтому, дорогая церковь, какой бы ни был у тебя грех, какой бы ни был у меня, что бы ты не сделал, перед тем, как ты примешь вечерю, просто для себя самого помолись. У Бога проси прощения. Пусть в твоем сердце будет мир, когда ты будешь принимать. И пусть твое покаяние подтвердится плодом. Потому что покаяние подразумевает, что есть плод покаяния. Покаяние без плода — это не покаяние. Это просто раскаяние. Но покаяние подразумевает, что есть плод. То есть есть результат от того, что ты сказал: я это больше не буду делать. Результат — это то, что ты больше этого делать не будешь. Или я это не делал. Результат будет то, что ты начнешь это делать для Господа. Аминь. Давайте будем молиться. Аллилуйя, Господь Иисус, мы прославляем Твое имя. Господи Божий, мы благодарим Тебя за возможность и честь, которую мы имеем. Мы благодарим Тебя, Господь Иисус, мы славим Твое имя. Мы превозносим Тебя, Царь Царей, мы превозносим Тебя, Бог богов. Ты наш Бог, Ты наш Спаситель. Спасибо Тебе. Мы доверяемся Тебе, Господь Иисус. Господь, Твой народ стоит перед Тобой. Мы раскаиваемся, Господь, как отдельные личности. Мы раскаиваемся, Боже, как церковь, что мы недостаточно, Боже, даем почтение Тебе, Господь. Что наша жизнь, Боже, мы не ходим в святости, как Ты хочешь, Боже, в непорочности. Боже, помоги нам жить в чистоте. Помоги нам, Боже, ходить в непорочности. Помоги нам, Боже, любить правду, возненавидеть, Боже, беззаконие. Ибо от этого, Боже, приходит также помазание. Как псалмопевец пишет, он возлюбил правду и возненавидит беззаконие. И Ты помазал его елеем радости, более всех соучастников. Есть елей, который сопровождает тех, которые любят правду и которые любят чистоту и святость. Господи, прости нас, наши грехи. Омой нас. Поменяй наши сердца, Господь Бог. Пусть наша жизнь, Боже, будем любить то, что свет. Пусть наши дела, они будут во свете задираны, Господь. Боже, пусть мы не будем себя изолировать, Боже, прятаться, Господь, нет. Наоборот, мы будем идти ко свету. Чтобы наши дела, они прославляли Бога. Чтобы наши дела, они укрепляли других. Чтобы наши жизни могли укреплять других людей. Во имя Иисуса Христа. Благодарим Тебя, Господь Иисус. Аллилуйя. Аллилуйя. Теперь будем раздавать, пожалуйста. Господь, в тот день взяли хлеб и ломили. Сейчас Ты здесь, Иисус, сейчас Ты здесь. Это Твое тело, Господь Иисус. Я верю, что есть жизнь в этом теле. Могучая сила здесь, чтоб спасти меня. Принимая, я верю, что мы принимаем жизнь. Твоя могучая сила здесь, Аллилуйя. Сейчас буду раздавать, пожалуйста. Возьмите и держите, потом помолимся еще. Могучая сила здесь,
освободить меня. Иисус, сейчас Ты здесь. Аллилуйя, мы благодарим Тебя, Господь Иисус. Мы славим Твое имя, превозносим Тебя, спасибо за Твое присутствие, Господь. Да, Ты здесь, спасибо, Ты здесь. Господи Божий, мы благословляем этот виноградный сок. Есть прообраз Твоей крови, Господь. Боже, это не ритуалы, Боже, но это наша вера. И мы верим, Господь Бог, в том, что мы делаем. Мы верим, Господи Боже, что в этом есть сила Твоя, которая способна принести исцеление, принести освобождение, принести, Господь Бог, свободу, принести прорыв в семье, принести прорыв в финансах, принести мир в сердце, принести прорыв на работе. Господь, мы верим, что есть сила достаточно, чтобы принести перемены в моей жизни. Спасибо Тебе, Господь Бог. Мы благословляем Твою кровь. Мы благословляем, Господь Бог, Твою кровь. И, Господи, мы также поднимаем хлеб, который есть Твое тело, в котором есть жизнь. Твое тело, Господь, было ломимое, чтобы мы все, которые приняли по кусочку, Господь Божий, мы были одно. Спасибо за жизнь, которая течет через Тебя. Благодарим Тебя за перемены в нашей жизни. Потому что Твоя жизнь будет в нас, мы будем иметь Твое естество внутри нас. Благослови, Господь, этот хлеб. И мы принимаем, Божий, и хлеб, и виноградный сок, с верой в своих сердцах, вспоминая о Тебе, провозглашая и свидетельствуя о том, что Ты воскрес из мертвых, что Ты победил смерть, Ты победил ада. Спасибо Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. И можете принимать, пожалуйста, с верой. Аллилуйя. Да, Господь, это сок, это Твоя кровь. В крови, Господь, есть жизнь. В крови есть сила. В крови есть жизнь. Мы верим, что есть жизнь Твоя в этой крови. И мы принимаем, Господь, с верой в своих сердцах, что это Твоя кровь, которая освобождает нас. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Принимаем. Благодарим Тебя, Господь Иисус, за Твое присутствие на этом месте. Благодарим Тебя, Господь, за победу на кресте. Я высвобождаю благословение на церковь. Я высвобождаю защиту Божию, безопасность Божию. Я провозглашаю божественное здоровье в наших телах, в телах наших детей. Во имя Иисуса я провозглашаю прямо сейчас божественная свобода. Божественная свобода. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Исцеление. Господь, кто нуждается в здоровье в нашей церкви, мы связываем всякую болезнь. Мы приказываем убраться прочь всякую болезнь. Мы разрушаем во имя Иисуса Христа. И мы провозглашаем крепость в телах, укрепление